Итак, всем салам алейкум. Пару дней назад переписывалась с этим человеком в комментариях. Просил он меня снять видео, получается, на полном приводе и на развороте, получается. Ну, до конца поворачиваешь руль, там направо и налево, и пробуешь, ну, прокатиться, так скажем. Но у него, говорит, что у него что-то там подклинивает. Вот, на поворотах закусывает, так скажем. Сейчас я попробую это сделать, конечно, не знаю, поможет ли тебе это или нет. Под колесом у меня получается накатанный снег, ну лед, так скажем. Давайте попробуем. Вот я повернул колесо. Не знаю, ничего там у меня не закусывает. Какие-то там стуки нету механические. Даже машина чуть-чуть накатом идет. Но есть эффект подтормаживания, это уже, ну, особенность трансмиссии, так скажем. У нас спорта свободного там дифференциала нету в мостах. Это вам не Нива, получается. Ну, это закон физики, это с этим ничего не сделаешь. Там хоть Toyota, хоть у вас будет подтормаживать на поворотах. Но какие-то там стуки или закусывания нету. Все работает гладко. Давайте вот. Машина сама идет накатом, все нормально. Вот даже обратно идет. Вот обратно пошел машина чуть-чуть. Полметра примерно. Давайте снаружи послушаем. Ничего там не стучит. Давайте попробуем застрять где-нибудь. Получится, не получится. Вот. Не знаю, конечно, я тебе помог или нет. На какие-то там стуки у меня в трансмиссии нету. Вот такое видео получилось. Да, зимой, конечно, это не очень сильно проявляется, вот это вот торможение. Но когда едешь по асфальту, но оно так сильно подтормаживает, когда идешь, ну, поворачиваешься. Но какие-то там стуки нету у меня, получается. Вот такое видео получилось. Если кому-то было интересно или полезно, ставим лайки. Всем спасибо, всем пока.